Вот набор женщина заказала при давлении, аритмии, вот такой комплекс. Это ИПАМ 44, очень хорошо способствует нормализации аритмии, вот с магнием, магний нормализует давление. И ИПАМ 900, респираторный, сейчас это самая актуальная тема, першение в горле, кашель, насморк. ИПАМ 11 очень хорошо помогает при язве желудка, гастрит, плохое пищеварение, также есть какие-то тяжести. И ИПАМ 4 способствует оттоку желчи и улучшению работы печени. Ну и чай, очищение и дренаж, выводит лишнюю жидкость из организма, способствует нормализации микрофлоры кишечника.